Всем привет! Сегодня мы с вами нарисуем гуашью водопад и цветущие вишни. Начну с неба. Синим цветом закрашиваю верхнюю часть листа, примерно 1/3. Наношу краску плоской кистью движениями из стороны в сторону. Влево-вправо, влево-вправо. Линия горизонта будет у нас чуть ниже середины листа. Нижнюю часть закрашиваем белым. Добавляю еще синего. Делаю плавный переход от синего к белому. Из стороны в сторону растираю краску почти сухой кистью. Верхнюю часть неба затемняю, добавив каплю черного и немного синего. Добавляю немного красного. У меня он такой рубиновый. Получается красивый фиолетовый цвет. Ну вот то, что нужно. Растягиваю его по всему небу движениями влево-вправо, влево-вправо сухой кистью. Добавляю еще немного рубинового цвета и синего. Разгоняю краску по листу почти сухой кистью. Затем смачиваю кисть водой, вытираю салфеткой и продолжаю растушевывать границу между синим и белым. Небо готово. Нарисуем теперь водопад и холмы. Берем белый и смешиваем его с синим. Нам нужен светло-голубой. И мы будем рисовать воду. Намечаю линию горизонта. По бокам у нас будут холмы, а между ними водопад. Только сейчас поняла, что нужно было сделать выше линию горизонта и холмы. Что ж, попробую это исправить. Перенесу линию горизонта выше. Добавлю белого на небо. И растушевываю. Смачиваю кисть водой, вытираю салфетку и размываю границу между белым и голубым. Светло-голубым цветом намечаю речку внизу водопада. Промываю кисть, смешиваю лимонно-желтый, изумрудно-зеленый и каплю белого. Получается нежный светло-салатовый цвет. Рисуем им верхушки холмов. Затем беру коричневый, добавляю в него немного синего и черного. Получается синий-коричневый цвет. Рисуем холмы. Не делаю ровные квадратики, наоборот. Пусть лучше линии будут неровные, ведь это у нас камни, земля. Можно даже добавить какие-то выступы или расширить холмы к низу. Теперь возьмем лимонно-желтый, смешиваю его с зеленым, получается такой салатовый, и рисуем растительность на холмах. Постукиваю по листочку кисточкой. Получается пушистая травка. Смешиваю изумрудно-зеленый и синий. Обозначаем тени на траве. Коричневый смешаю с салатовым.
немного белого. Рисую камни на холмах. Местами добавляю темно-коричневый. И где-то можно добавить даже синие тени. Не вырисовываю каждый камешек отдельно, а словно создаю рельеф с помощью цветовых пятен. Местами добавляю зеленой растительности на камнях, похожей на мох. Пока наши камни подсыхают, нарисуем луну и деревья. Тонкой кисточкой беру белый цвет и рисую луну. Можно нарисовать и месяц. Тут кому как нравится. Стараюсь сделать ровно, насколько это возможно. Теперь добавлю звезд. Берем кисточку с щетинкой, макаем белую краску и брызгаем ей на небо. Можно потренироваться сначала на отдельном листочке. Берем тоненькую кисточку, макаем наш темно-коричневый и рисуем деревья. Если получается неровно, не переживайте, большая часть веток будет скрыта цветами. Смешиваю наш коричневый еще с синим и красным. Хочу получить коричневый с синевой. Вот такой синий-коричневый получился. Теперь рисуем деревья. Рисую ветки почти сухой кистью. Какие-то поменьше, какие-то побольше. Это дерево сделаю потолще. И добавляю отдельные ветки в хаотичном порядке. Часть из них будет скрыта листвой. Покрываю еще одним слоем краски стволы деревьев. Светло-коричневым добавляю свет на деревья со стороны луны. Можно добавить еще немного белого. И теперь пусть деревья высыхают, и мы нарисуем водопад. Смачиваю кисть водой, вытираю салфеткой, беру белую краску и плоской кисточкой с щетинкой рисую струю воды. Резкими движениями сверху вниз наношу краску. Сухой кистью добавляю немного голубого. Теперь белым рисую струю воды. Часть холмов скрывается за водопадом. Снова наношу белый. У меня смешивается с голубым. Теперь беру синий и рисую речку. Можно добавить еще немного коричневого, показать отражение скал. И растушевываю тени. Теперь нарисуем цветы на деревьях. Смешиваю для этого белый и розовый. Получаем нежный оттенок. И сухой кистью, постукивая по листу, рисуем наши цветы. Добавляю красно-рубиновых цветов. И местами синие тени. Промываю кисть, вытираю салфеткой и беру светло-розовый цвет.
Ближе к Луне добавляем светлых цветочков, почти белых, словно они освещены Луной. Можно добавить падающие с дерева цветы на траве, на воде или летящие еще по воздуху. Промыла и просушила кисть, набираю белый цвет и рисую струи воды сверху вниз резкими движениями. Тонкой кистью рисую голубые и синие тени между струями воды. Растушевываю тени сухой щетинистой кистью. Белым нарисую пену и брызги от водопада. Создаем некую туманность. Тонкой кистью рисуем разводы на воде. Добавим синего между белыми полосками. Немножко тени под самой пеной. Где-то между брызгами можно добавить. Сухой кистью растушевываю воду. Можно добавить немножко голубого. И растушевываю сам край водопада. Добавляю темно-зеленые тени на траве. Падающие тени от деревьев. И все готово. Давайте посмотрим, что получилось. Наша картина готова. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и до новых встреч!